Елена Гурфинкель, город Новочеркасск. Лауреат второго канала. Свеженький, час назад. Первая песня без названия. Какая грустная игра, тебя дождаться у причала, терзаться, не стыдясь, при чайках и молча камни собирать. Причал не тот, печаль не та, и остров наш не обитаем, затем и в облаках витаем, что больше негде обитать. Вещунья правит бал крови и наслаждается игрою, а где-то парус цвета крови на мачте тряпкою повис, на мачте тряпкою повис. А причал подождет он не гордый, и поэтому я не одна буду ждать у морей непогоды и писать на воде имена. Когда избавишься не вдруг от безысходности и скуки, пунцовый латанный лоскутик вновь затрепещет на ветру. И чтоб не лгали мне ветра, и кто б не снился нам ночами, но будет встреча миг нечаян, и недопета постарай. Но не надеясь на беду, а снисхождение камни молят, который век ты ходишь в море, который век тебя я жду, который век тебя я жду. А ночами, надеясь на что-то, маяки ожиданием горят. Мне б дождаться попутного шторма на твоих безмятежных морях. Какая грустная игра, тебя дождаться у причала. Спасибо. Отправляем к чертям миражи, суетимся, боясь одряхлеть, а все чаще глядим на чужих ребятишек не старше 2 лет. А вокруг громыхали бои, не свои, а чужие. Все вокруг заводили своих, но мы просто жили. 100 веков пролетели, как миг, от среды до субботы. Будь доволен чужими детьми, с ними мало заботы. Долгой памяти не сотвори ни себе, ни кумиру. Может, где-то и были твои, да бродили по миру. Может, где-то, смеясь и грустя, от двоюродной злюки, это наше родное дитя убежало из люльки. Ты не хмурься, судьба не права, так и мы согрешили. Не построили дом, дерева посадить не спешили. Ты горел, да обжечься забыл. Я от солнца озябла. Мы дерев сторонимся любых, особенно яблонь. И замкнется порочащий круг. Да в толпу не стреляйте, ведь потянутся 1000 рук за запретным проклятием. Что-то в судьбах случится других, кто-то будет осмеян, но моей лишь не будет руки, не осмелюсь, но моей лишь не будет руки, не осмелюсь. Спасибо.